Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, сначала по аккордам. Аккорды у нас всего 4. G, DS, M, E, F, DS и D, DS. Как мы играем вступление? Ставим барре на 4-м ладу. Играем 6-ю, 4-ю, 3-ю. Потом 4-ю опять. То есть получается вот так. Теперь на третьей струне мы играем 4, вбиваем 6 и сдергиваем опять 4. То есть получается вот так. Это сильно. Давайте еще раз. Следующий аккорд Е. Мы ставим на 4-й струне 2, а на 3-й струне 4. Играем 6, 4, 3, 4. То есть точно такой же перебор. И потом мы дергаем 3-ю струну и скользим на 6-й лад. Оба аккорда получаются вот так. Ставим FDS. FDS мы ставим барре на 2-м ладу, на 4-й струне 4-й лад, на 3-й струне 3-й лад. Играем опять 6, 4, 3, 4. Неправильно чуть-чуть вам сказал. То есть мы ставим барре на 2-м ладу. Так, на 4-й струне 4-й лад, на 3-й струне 3-й лад. И сразу еще мизинец ставим на 3-й струне 4-й лад. Играем теперь 6. 6, 4, 3, 4. И теперь на 3-й струне играем 3, 4, 3. Именно по ладам. 3-й лад, 4-й, 3-й. То есть одним звуком. То есть вот так. Как в первом аккорде почти. То есть 3 уже аккорда получается у нас вот так. Последний до диез. На 5-й струне зажимаем 6-й лад, на 4-й струне 5-й лад и на 3-й струне 3-й лад. Тут мы играем 5, 4, 3, 4, 3, 4. Просто перебор. 5, 4, 3, 4, 3, 4. И заново. Потом можно и обычными уже аккордами сыграть. И тут уже любой самый подходящий перебор. Можно даже боем. Давайте вот боем покажу. То есть мы ставим GDSM, играем 4 верхних струны. То есть шестую, пятую, четвертую, третью. Глушим. То есть получается вот так. Играем, глушим, потом опять играем. Сейчас сам запомню. Да, самый простой вариант. То есть сыграть, заглушить, сыграть, потом вверх, вниз, вверх. Да, это самый, наверное, простой вариант.
Ставим Е, играем то же самое, только у нас струны шестая, четвертая, третья, вторая. То есть вот. Получается вот так. F диез то же самое, как G диез М, то есть шестую, пятую, четвертую, третью. И последний D диез. Тут мы играем только три струны. Пятую, четвертую, третью. Вот заглушить нужно аккуратно, чтобы другие струны не играть. В целом вот все песни. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.